Сегодня в области, в руководстве области областного совета, областной государственной администрации существует четкое и ясное понимание целей, задач, перспектив развития, тактики, стратегии движения. И все вопросы, которые выносятся так или иначе на рассмотрение областной сессии депутатов или в других формах, они все четко согласовываются, прежде всего, с депутатским корпусом. Они идут по работе с работой областной государственной администрации. И в этом очень серьезно мы движемся в скорости принятия решений, в смелости даже где-то предпринимаемых мер, мероприятий, которые направлены на улучшение жизни. Естественно, Та задача, которую поставил Александр Николаевич, что народный депутат Персона нумеративной территории, эта задача будет доведена до каждого депутата областного совета. Мы доведем эту задачу через наш депутатский корпус до территорий. И, естественно, работа системы депутатов от сельского совета до Верховной Рады должна работать как прямая связь, телеграфная и телефонная и всякая иная связь на благо Запорожской.